Вот, собственно, вот так быстренько я нарезаю свой лук, абсолютно произвольно. Не паримся, потому что будем это все слоями перекладывать. Это ушло в сковородку. То есть наш лук. Все. Так, наш лучок немножечко зажарился, и теперь закидываем в него морковочку. Все это дело быстро перемешиваем. И сейчас займемся фаршем. Понадобится 800 грамм фарша. Так, мы закидываем наши 800 грамм фарша. Перемешиваем. Но это я уже буду писать. Значит, 50 грамм сливочного масла. Чуть-чуть не хватает, я добавлю. Ну, 55 можно тоже. Итак, 50 грамм сливочного масла мы отправляем в сотейник и подогреваем на огне. Приготовила вот я 900 грамм молока. Часть больше я вылью в масло, а чуть-чуть я оставлю для того, чтобы развести 50 грамм муки. Поехали. Большую часть молока чуть-чуть оставлю для того, чтобы развести муку. Вот я оставляю 300 грамм. «50 грамм муки отправляем в 300 грамм. Осталось у нас с вами молочко. Вот так. Все. И будем для того, чтобы заварить потом наш соус бешамель. Так, смотрите, вот наше молоко с маслом закипело. Сюда мы наливаем молоко с мукой и быстро-быстро перемешиваем. Делаем маленький огонек. Оно у нас должно начать густеть. Вот, оно густеет. И таким образом мы завариваем с вами соус. Нам с вами понадобится черный перец. У меня здесь черный перец и красный перец чили. Мускатный орех. По пол чайной ложечки я беру всего. И соль. Соль по вкусу, но я возьму чайную ложку для начала, потом будем пробовать. Вот. Ну вот, собственно, вот и вся наша заправка. Так, наш соус немножечко остыл. Вот, ну, он теплый, горячий даже, я бы еще сказала. Я решила не особо заморачиваться. Засыпаем половину сюда. И половину я все-таки хочу в мясной фарш. Мне так больше нравится. Сыр мы вот подготовили. 120 грамм сыра. Мы любители сыра, поэтому от 50 грамм и выше. Сейчас мы добавим еще нашу смесь перцев и соли в мясной фарш. Мы берем форму и смазываем. Я смазываю оливковым маслом. Ну, как бы тут такое растительным маслом, скажем. В моем случае это оливковое. Смазали растительным маслом и начинаем выкладывать наши слои. Значит, я сегодня буду использовать вот такие вот листы итальянские. Вот такая вот у меня лазанья сегодня. Первый немножко, сейчас я возьму половничек. Выключи. Первый слой я хочу налить соус наш молочный. Прям так я его, видите, обильненько наливаю дно. Покрываем так. И укладываем листы. Вот. Абсолютно произвольно. И теперь пошел мясной фаршик. Мясной фаршик. Обильненько. Опять соус. Полоничек. Так, и листы. Можно
Вот так даже делать. В таком шахматном порядке мы все равно потом их будем нарезать. И опять соус. Я заканчиваю последний слой. Вот я распределила свою лазанью. Все, смотрите, значит, я теперь беру сыр вверх, очень так прямо обильно. Вот, и у меня остался еще соус. Покажи, вот у меня остался соус. Я его тоже сейчас весь соберу и полью. Почему я это делаю? Потому что лазанья должна быть максимально в соусе. Паузу делаю, да. Так, смотрите, значит, вот вся наша лазанья. Мы распределили. Был слой сыра, потом был слой соуса. И теперь я заканчиваю опять сыром. И оставляем это все блюдо прекрасное хотя бы на 40 минут. Оно должно максимально пропитаться. Но если оно постоит час, поверьте, будет только вкуснее. Итак, наша лазанья постояла час. Теперь мы ее отправляем в духовку. Вначале она будет прожариваться у нас при температуре 140-180 градусов, а потом мы понизим на 150 и еще где-то подержим на 180 первые 15 минут, а 150 минут 30. Все, поехали в духовку.